Тема расстройств пищевого поведения, она очень актуальна в связи с тем, что есть очень много ожиданий общественных насчет того, что мы должны есть, сколько мы должны есть, как мы должны выглядеть. Вот эти ожидания, они приводят к тому, что человек не руководствуется здоровым чувством голода, да, насыщения, а начинает руководствоваться внешними правилами, да, как правильно, и это сбивает собственную интуицию касательно вот еды, чего мне хочется, чего, мне, чего мой организм требует сейчас. На почве этого возникают такие проблемы, как либо переедание, связанное с эмоциями. Еда начинает выполнять функцию утешения, развлечения еда становится источником эмоций либо же начинается проблема которая сейчас есть такой диагноз арторексия да это чрезмерная увлеченность здоровым образом жизни которая начинает по сути уже влиять на качество жизни ухудшать его существенно когда человек слишком занят тренировками либо слишком ограничивает себя в еде потому что ему очень становится сложно выбрать даже вот продукты которые я могу съесть да, спокойно становится очень страшно потому что все вредное, все наполнено какими-то канцерогенами, красителями, загустителями, и вообще ничего невозможно ничего выбрать, чтобы съесть. И постоянно связана с этим тревога, и постоянно еще есть такое есть чувство вины, связанное с едой. То есть, съедая картошечку, да, женщина чувствует себя виноватой. Боже мой, я съела картошку, а должна была салатный листочек скушать. А я вот там пожарила картофана. Вот. Ну, вплоть до того, что я недавно встретила, я очень поразилась этому. Вот есть там блогеры, ну, люди, которые пишут там рецепты какие-то прикольные, находят, описывают их, готовят, фотографируют это все. И вот я нашла прекрасный блог с рецептами, очень интересными, очень вкусными. Но каждое описание рецепта сопровождалось фразами из серии вот молодая картошка. Это, конечно, ужасно вредный продукт. Но немножечко можно. Раз в неделю ее можно скушать. И то есть вот эта молодая картошка, она уже приправлена не соусом, она уже приправлена тревогой и чувством вины. По-моему, это очень печально, когда еда, которая должна нас ну, питать, помогает нам жить, собственно, она становится источником постоянной, ну, постоянного напряжения. Это это может очень незаметно влиять на качество жизни, но это, это вызывает постоянную тревогу. И это очень распространенная сейчас проблема. Эти расстройства э, часто завязаны тоже на семейной, на детской истории. Э, многим из нас, вот особенно, опять же таки, на русскоязычном пространстве, поскольку история наша такая непростая, да, и очень много кризисов и периодов, когда были буквально фактически перебои с питанием. И многие семьи реагировали на это по-разному. Например, ценность еды становилась очень большой. Да? То есть вот любовь проявлялось там. Это ну, очень много шуток про бабушек. Да? Вот приехал к бабушке и сразу превратился там в колобка. Да? Потому что бабушки проявляют свою любовь через кормление. Вот они накрывают огромный стол, и вот пока ты все не съешь, бабушка не будет довольна. Да, ну, это такой утрированный немножко пример, но факт в том, что когда там поколения были, была тревога про еду, про то, что ее не хватает, да, то детей стали кормить очень сильно, да, и сбивали, опять же таки, детскую вот эту, ну, такую нормальную чувствительность к своему голоду. Что я хочу, что я не хочу, когда я голоден, а когда я уже не голоден. А сейчас это уже появились новые установки. Сейчас в семьях мамы, которые очень сильно увлекаются диетами и похудением, они начинают передавать эти такие тревожные, очень такие невротизированные установки своим и дочерям, и сыновьям тоже. И дети уже вырастаются сбитыми ориентирами касательно еды. Самолет. <laughs> Многие клиенты, ну вот с такой проблематикой, с питанием, с проблемами с питанием, с весом, с телом, с отношением к своему телу, они очень боятся слушать себя, доверять своим ощущениям телесным, слушать свои потребности, потому что привыкают следовать каким-то ну, схемам, да, диетам, схемам там расписанного питания. Все, что касается эмоциональной жизни и как раз эмоций, связанных с едой, можно проработать именно в психотерапии. Правильно выбранный диетолог, он может помочь составить меню. Многие диетологи как раз усиливают ну, тревогу и, и, и вот это напряжение. А вот чувства, которые связаны с едой, да, вот чувство вины, тревога, напряжение, страх даже, связанный с едой, да, это можно разобрать именно в психотерапии.